между печалью и ничем, мы выбрали печаль. И спросит кто-нибудь, зачем, а кто-то скажет, жаль. И то ли чернь, а то ли знать, смеясь, махнет рукой, а нам не время объяснять и думать про покой. Нас в мире горсть на сотни лет, на тысячу земель, и в нас не меркнет горний свет, не сякнет Божий хмель. Нам как дышать, приняв печать гонений и разлук, огнем на искру отвечать и музыкой на звук, и обреченностью кресту, и горечью питья мы искупаем суету и грубость бытия. Мы оставляем души здесь, чтоб некогда Господь простил нам творческую спесь и ропщущую плоть, и нам идти, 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 пока стучат сердца, и знать, что нету у пути ни меры, ни конца. Когда к нам ангелы прильнут, лаская тишиной, мы лишь на несколько минут забудемся душой, и снова за листы поэм, за кисти, за рояль, между печалью и ничем, избравшие печаль. Как стали дни мои тихи, какая жалость! Не в масть поре мои стихи, как оказалось. Для жизни надобно служить и петь тарам-там. А как хотелось бы прожить одним талантом! Махнул, подумавши рукой, довольно бредней, не я единственный такой, не я последний. Всему живому друг и брат, под русским небом, я лучше у церковных врат за нищим хлебом. Моя безвестная родня, простые души, не отнимайте у меня нужды и стужи. В полдневный жар, в полночный мрак, строкой звуча в них, я никому из вас не враг и не начальник. Россия — это не моря, леса, долины. С ее душой душа моя неразделимая.